Пушистик. Тик-тик-тик. Дэвид. Это мой второй котик. Я его очень давно не видел, потому что... Я его всю жизнь не видел, я только в этом году его увидел, потому что всю свою жизнь он провел у бабушки под кроватью. Когда я к ней прихожу, он все время прячется туда. Зато он теперь какой ласковый стал. Забрали у бабушки, с такой ласковый стал. Угольный котик мордочкой и хвостиком забрался, и все. В уголь. Ой, не хочет сниматься у меня сегодня. Мы пустите. Смотрите, какой он пушистый. Просто пушистый, как кашечка. Ладно, шуточку, прости, Дэвид.